праздником. И хочется поздравить своих любимых воспитанниц, родителей. Спасибо за вашу заботу, тепло. Дарите нам также свою любовь. Вы для нас все мамы. Вот. Хочется поздравить свою маму с 8 марта. Мам, я тебя очень сильно люблю. Всем желаю здоровья, любви, счастья. Вот. Пускай у вас всегда на душе будет весна.